Весной 2025 я вернулась в балетный класс после десятилетнего перерыва. Решив в 20 с небольшим, что балета с меня достаточно, продолжала заниматься пилатесом и йогой, потому что жить не могла без движения, получала от практики удовольствие и заряд энергии. Специально тренироваться для поддержания формы и уж тем более как-то ограничивать себя в еде никогда не приходилось. Сколько себя помню, была худенькой и спортивной. Но года 2 назад некоторые трудности медицинского характера вдруг привели к ситуации, в которой поддерживать активность возможности не было, а вес на фоне приема препаратов впервые за 30 лет скакнул вверх. И вот в марте-апреле я встала к палке, к станку в такой жуткой форме, в какой никогда и представить себя не могла. Конечно, за те несколько месяцев, на протяжении которых я хожу на класс, происходят изменения. Уже нет координационной паники, тело лучше слушается, получается больше движений и комбинаций. Общая форма тоже намного, несравнимо лучше той, что была весной. Однако от прежней она еще далека. Поэтому, когда случились новогодние каникулы и моя студия закрылась аж на целых 2 недели, я решила продолжать заниматься. Но не классом. Возникла идея провести эксперимент и попробовать популярные балетные тренировки на YouTube. Жанр, который меня никогда не привлекал и казался сомнительным. В том плане, что тренировка тренировкой, а балет балетом. И превращать последний в зарядку несколько странно. Но, может быть, я ошибалась, и в действительности это отличный вариант для поддержания балетной формы и возвращения в нее. Меня зовут Наталья, вы на канале Неприма, где я простым языком и с большой любовью рассказываю интересные истории из мира танца. Сохранила больше 20 так называемых балетных тренировок, ballet workouts, авторы которых беззастенчиво обещали тело, как у балерины. Я, человек знающий, с улыбкой и небольшой долей скептицизма воспринимаю такие заявления, чуть позже поймете почему. Количество просмотров основным критерием при выборе не являлось. Там были и миллионы, и десятки тысяч, и пара тысяч. Смотрела и бывших балерин, и людей явно не балетных. Форматы встречались как молчаливые, без каких-либо комментариев со стороны тренера, только с демонстрацией под музыку, так и, скажем, крайне болтливые. На что обращала внимание, так это на продолжительность. Готова была брать тренировки длительностью от 15 до 30 минут. Некоторые комплексы нужно было выполнять стоя, иногда со станком, роль которого у меня играл стул. Некоторые лежа на коврике. Но чаще всего тренировки оказывались смешанными, то есть стоячие и лежачие упражнения там чередовались. Начав выполнять и снимать тренировки, чтобы потом обсудить с вами конкретные удачные и неудачные решения, вскоре поняла, что такой формат занятий мне не очень подходит. Временами было откровенно скучно. Временами понимание того, насколько непрофессионально, плохо выстроенная тренировка, сводила на нет все удовольствие. Единственным существом, которого все полностью устраивало, была моя собака Одри. Вот уж кто каждый раз радовался и проявлял любопытство к происходящему. Ну, хоть какая-то польза. Давайте разберем все по пунктам. Я настороженно отношусь к роликам балетные руки, ноги как у балерины, потому что, если задуматься, они противоречат самой идее, самой сути балетного урока. Класс, который ежедневно выполняют профессиональные артисты, который вы найдете во всех любительских студиях, изначально строится так, чтобы в работу включалось все тело целиком. Работают стопы, работают ноги, включаются и подбираются ягодицы. Мышцы пресса сильные, они позволяют вам держать корпус прямым. Нижняя часть спины вовлечена в подъемы ног, верхняя крепко схвачена. Плечи опущены, руки проходят по разным позициям. Голова меняет положение в зависимости от направления движения. Поэтому, выбирая на YouTube тренировку «Ноги как у балерины», нужно оставаться с собой до конца честно и осознавать. Балерины добиваются такой формы ног и умеют ими так работать, потому что делают класс. Есть ли что-то, над чем танцовщики работают отдельно, точечно? Да, например, пресс. Тут никаких откровений. Хочешь крепкий кор? Качай. И балетные абсолютно так же, как и все остальные, делают дополнительные упражнения для укрепления мышц живота. И не какая-то не особая балетная тренировка, а самая обыкновенная.
Если же говорить о специфике, то тут можно выделить упражнение на развитие выворотности, которое лежит в основе классического танца. Имеется в виду, что все позиции открытые. Хотя, как правило, в профессию приходят люди с особыми физическими данными и выворотными от природы ногами, многим в детстве на начальном этапе все равно приходится дополнительно разрабатывать выворотность. Для этого используется определенный набор упражнений. И, конечно, балетные ежедневно тянутся. Все остальное дает класс. Я не верю, что, занимаясь по этим упражнениям, реально можно приблизиться к балетной форме. Для ее поддержания они, возможно, частично подойдут, но с оговорками. Сейчас все обсудим. Многие авторы от чего-то думают, если заставить человека на протяжении всей тренировки сидеть или пульсировать в плие в разных вариациях, занятие сразу станет балетным. И хотя плие, естественно, играет огромную роль в технике классического танца, круглосуточно в нем никто не сидит. Вы можете себе представить класс у палки, во время которого вы 20 минут не сходите с полуприседа? А то, что они называют палсинг, когда вы пружините в приседании, это вообще прямой путь к перекачанным квадрицепсам и забитым мышцам. Мы их, кстати, не так давно обсуждали в Телеграме на одном ярком примере. Для большинства балерин это отнюдь не идеал красоты, а скорее ночной кошмар. Для меня тоже. Поэтому, посидев несколько дней подряд на протяжении всей тренировки в плие, я поняла, что это бессмысленно, и моему телу такой вариант точно не подходит. Вообще, по правде говоря, набор упражнений везде крайне скудный. Тренеры предлагают примерно одно и то же. Плие по второй, обязательные броски назад, зачастую с опасно прогнутой поясницей. Релевешки, подъемы на полупальцы. Приседания как бы по четвертой, но не по четвертой. Лебединые руки и растяжка. Увы, не всегда в построении урока прослеживается методическая логика, когда происходит постепенное усложнение, и движения, а также навыки, необходимые для их выполнения, как бы нанизываются друг на друга. Да и просто-напросто это же откровенно неудобно. Вот вы стоите, а потом вдруг должны оказаться на коврике, а в следующем упражнении опять вскакиваете. Нередко авторы выстраивают тренировку так, что она состоит из повторов одних и тех же незамысловатых упражнений. То есть вы делаете 3-4 движения, а потом в следующем подходе снова их повторяете. И это вся тренировка. Ужасно скучно. Для меня одна из самых ценных составляющих балета – разнообразие, богатство лексики и возможность бесконечно комбинировать движения, создавая разные сочетания. Балет во многом про работу головой, про координацию и переходы. Здесь этого совершенно нет. В отличие, кстати, от хорошего и качественного пилатеса и йоги, к которым я 100% после этого эксперимента возвращаюсь. Объективно, один из главных минусов – несоблюдение техники безопасности и отсутствие ограничений по уровням. Неважно, сколько вам лет и какой у вас опыт, можно прочитать в описаниях к видео. Но на самом деле очень даже важно. Я бы сказала, критически важно. Дай бог, в 2 из 7 роликов вам объяснят, что колени должны смотреть в сторону носков, и что на плие они ни в коем случае за носки не выходят. Больше про принцип выворотности, на котором все собственно и строится, информации не дается. Они не говорят про квадрат, про то, что хвост не должен отклячиваться. Чаще всего вы не услышите ни слова про распределение веса и про его перенос. В одном из просмотренных мною роликов автор советует не заваливаться на релеве на мизинцах, что уже отлично, планка крайне низка. Только вот вместо этого она рекомендует переносить вес на большие пальцы. То есть, по сути, происходит завал в другую сторону. Хорошо, когда автор ролика, педагог или тренер хотя бы сама это понимает. Но мне попадались видео, где они заламывают поясницу, чтобы повыше задрать ногу, косо ставят невыворотную стопу, считая, что это батман-тандю. При неправильном исполнении совершенно теряется смысл занятий, плюс тренировка становится потенциально опасной. Я бы категорически не рекомендовала новичкам пробовать такие тренировки, а уж тем более класс дома. Не пожалейте времени и денег. Выберите студию с хорошим педагогом, который объяснит вам основы. Позанимайтесь в таком режиме. Если вы будете делать как можете, а не как надо, во-первых, велик риск получить травму. Во-вторых, результата не будет. И в-третьих, извините, но это не балет. Продолжающим, сильным любителям и тем более профессионалам будет на таких тренировках откровенно скучно.
Однако, к счастью, на просторах YouTube есть кое-что интересное и полезное, что я смело могу вам рекомендовать. Обратите внимание на канал Train Like a Ballerina, проект профессиональной артистки балета, педагога и тренера, по которому, я знаю, занимаются профессионалы и дети из разных балетных академий мира. Это не псевдобалет для тех, кто жаждет попробовать лебединые ручки, нет. Это работающие комплексы для развития данных и поддержания формы. Поэтому они выглядят как нормальные тренировки с планками, скручиваниями и так далее, а не 20-минутные приседы с красивыми руками. Продолжаю свой эксперимент, но на этот раз не на непонятных видео, а на тех, которые уже доказали свою эффективность, планирую совмещать тренировки TLB с лучшим, на мой взгляд, каналом о пилатесе Move with Nicole. До всех этих проблем со здоровьем и перерывом много лет по нему занималась, и ничего лучше не видела. Комплексы интересные, разнообразные, непростые и прекрасно подходящие балетному телу. Сама Николь, кажется, в прошлом балетом занималась, по крайней мере, у нее всегда дотянутые стопы и отличная выворотность, смотреть приятно. Неплохие силовые тренировки есть на канале Марии Хоревой, солистки Мариинки. В честь Маши надо сказать, что, во-первых, там всегда указывается уровень Beginner, Intermediate, Advanced. Во-вторых, тренировка не маскируется якобы под балет с разными украшательствами. И вообще, как правило, там все по делу. Немного смущает, что когда видео публиковались, Маша была совсем юна и не имела методической квалификации, преподавательского и тренерского опыта. Поэтому до конца не ясно, кто и как тренировки составлял. Но результат в любом случае достойный, можно пробовать. Думаю, я в свой график парочку комплексов с этого канала тоже включу. Через месяцок-другой посмотрим, какой будет результат. Если вы, зрители, проявите интерес к этому видео, весной, может быть, сделаю вторую часть и расскажу, что и как сработало. А пока понемножку буду делиться тем, как обстоят дела на этом фронте в телеграм-канале Неприма. Кому любопытно, подписывайтесь. Большое спасибо за то, что посмотрели это видео. Пожалуйста, поставьте ему лайк и не забудьте подписаться на канал, если еще этого не сделали. До скорых встреч!